Конечно, вот теплый, добрый рассказ, написанный специально для зрелой аудитории с мягким, душевным ритмом и легким русским акцентом, идеально подходящий для озвучки с естественными паузами и эмоциональными оттенками. «Притворись, что ты со мной». Добрая история о случайной встрече, тепле и понимании. Мягкая музыка, звук рояля, негромкий гул голосов, звон бокалов. Ее заставили сидеть одной на свадьбе сестры. Елена вздохнула, поправила тонкое платье цвета шампанского и посмотрела на зал, наполненный светом. Кто-то смеялся у стойки с шампанским, кто-то кружился в танце, а она сидела за дальним столом, будто случайная гостья на чужом празднике. Пауза. Когда-то, в юности, Елена мечтала о таких вечерах, сверкающих люстрах, нарядных гостях, живой музыке. Но теперь ей было 49. Сестра, младшая, красивая, счастливая, только что вышла замуж. А Елена, разведенная уже 10-й год, чувствовала себя здесь будто лишней. Пауза. Она пыталась улыбаться, но внутри было пусто. Мама занята, подружки-сестры шепчутся за соседним столом. Рядом стояло 2 бокала, один пустой, другой наполовину полон. Словно ожидали кого-то, медленно, с теплом. И вдруг, рядом возник мужчина. Высокий, в черном костюме, с легкой сединой у висков. Он наклонился чуть ближе, тихо сказал: «Притворись, что ты со мной». Пауза. Елена подняла глаза. Он улыбался, не нагло, не слишком уверенно, просто по-доброму. И в этой улыбке было что-то родное. «Простите», — шепнула она, не зная, смеяться или удивляться. «Просто помоги мне», — сказал он чуть тише, «видишь вон ту даму в красном платье? Это моя тетушка. Она опять пытается познакомить меня с кем-то. Если мы будем выглядеть как пара, у нее не останется шансов». Пауза, легкий смех. Елена чуть улыбнулась. Впервые за вечер она почувствовала легкость. «Ну что ж», — сказала она, — «давай сыграем». Пауза, смена темпа, чуть теплее. Они сели рядом. Мужчина, Сергей. Ему было чуть за 50. Вдовец. Говорил спокойно, с тем самым голосом, в котором слышится жизнь, и боль, и доброта, и долгие годы без суеты. Он рассказывал о дочери, которая учится в университете. О том, как по выходным ездит на дачу, где выращивает розы, хотя раньше терпеть не мог сад. А потом тихо добавил: когда остался один, понял, если не посадишь что-то живое, внутри становится слишком тихо. Пауза. Елена слушала, и впервые за долгое время ей было по-настоящему спокойно. Они говорили обо всем, о музыке из 80-х, о старых фильмах, о том, как раньше пекли пироги с яблоками на осень. Сергей смеялся, когда она вспомнила, как в детстве ловила снежинки на ладони. А она улыбалась, когда он признался, что до сих пор хранит старую пленку с записью свадьбы родителей и иногда включает ее по праздникам. Пауза, медленно. Музыка в зале стихала, танцы продолжались, но Елена уже не чувствовала одиночества. Иногда все, что нужно, это один теплый голос рядом. Пауза. «Спасибо, что притворилась», — сказал он, когда официанты начали убирать блюда. «А ты уверен, что я притворялась?» — ответила она с легкой улыбкой. Короткая пауза. Он посмотрел ей в глаза. Там было что-то такое, что не нуждалось в словах. Новая сцена, тихий вечер, спустя несколько недель. Они встретились снова, не случайно, но и не по договоренности. Просто однажды Елена зашла в книжный магазин, и там, у полки с классикой, снова увидела Сергея. Он стоял с книгой Тургенева, улыбнулся так же мягко, как в тот вечер. «Судьба любит повторы», — сказал он. Они пошли пить чай в маленькое кафе рядом с парком. Говорили неторопливо, как говорят люди, которым больше некуда спешить. Он рассказал, что перестал чувствовать себя чужим на праздниках. Она, что стала снова слушать музыку по утрам, включать старый проигрыватель, который пылился на полке 10 лет. Пауза, с теплом. Сергей иногда приносил ей яблоки с дачи. Елена угощала его пирогом по рецепту мамы. Их встречи были простыми, как дыхание. Без громких слов, без обещаний, без надобности что-то доказывать. Просто 2 человека, которые тихо нашли друг друга в мире, где все спешат.
Долгая пауза. Однажды зимой, когда снег падал крупными хлопьями, Сергей подошел к ней, взял за руку и сказал: «А давай больше не будем притворяться». Медленно, с нежностью, она улыбнулась. И впервые за много лет почувствовала, что сердце живое, теплое, готовое снова любить. Переход к финалу, спокойный голос, немного ностальгии. С тех пор прошло несколько лет. Они живут вместе в небольшом доме с садом. По утрам Сергей варит кофе, а Елена поливает цветы. Иногда к ним приезжает его дочь, приносит новости, смеется. А летом на террасе пахнет розами. Елена часто вспоминает тот вечер. Как она сидела одна, как он подошел и сказал: «Притворись, что ты со мной». Мягкая пауза. Иногда счастье приходит не с фанфарами, не с громкими обещаниями, а тихо, словно шепот, словно просьба, словно случайная улыбка в зале, где все заняты своим счастьем. Пауза. И в этом есть особая мудрость. Никогда не поздно встретить человека, который не боится тишины, который просто рядом. И этого достаточно. Финал, голос чуть теплее, как будто улыбаясь. Так что если когда-нибудь окажетесь одни за большим праздничным столом, не грустите. Иногда жизнь подает руку именно тогда, когда кажется, что все кончено. И, может быть, кто-то тихо скажет вам: «Притворись, что ты со мной». Медленная музыка, легкий аккорд рояля, шорох ветра за окном. Конец. Голубь, объем, примерно 1900 словаря. Рассказ рассчитан на мягкое, спокойное озвучивание с естественными паузами и легким акцентом. Темп размеренный, голос теплый, обволакивающий, без спешки. Идеально подходит для слушателей 50-60 лет, ценящих доброту, человеческое тепло и простые радости жизни.